индивидуальных предпринимателей, детей, которые уже зарегистрированы официально. Уже 14 лет уже начали деятельность. Они сами. Ну причем 6%? Да. Правильно. Вот. Меня зовут Ирина Клавиана. Я ученица 10 класса, мне 16 лет. Я действующий индивидуальный предприниматель. Я занимаюсь пчеловодством и изготовлением упаковок для своей продукции, так и на заказ. Вот. Вы можете посмотреть на мою продукцию. Они стоят вот здесь. Также, став предпринимателем, я получила сертификацию на свой продукт, на обычный мед. Даже сфотографирую, это просто, я в шоке. Вот. Вот. Также упаковка. Где написано, что? Вот, да. Очки надо делать. Вот, Так, сразу спрашиваю, с кассовым аппаратом работаете, без? Если без, сейчас как это? кассовый аппарат. Да. Если без, Мобильный банк. Мобильный банк. Достижение. Достижения. В этом году, в прошлом году, извините, в ноябре месяце я была на конкурсе, всероссийском конкурсе молодых предпринимателей России в экономическом конгрессе. И я участвовала в компетенции сельское хозяйство, сельское предпринимательство. То есть. И из 16 участников я выиграла, то есть заняла первое место. И вот мое достижение. Вот это все достижение. Это, конечно, отражает ваши успехи. Ну, достижения мы видим просто. Вот стоит человек, 16 лет. Вот они еще видео. Меня зовут Раиса, и я изготавливаю разные сувениры на лавинах конфет. Уже как 2 года я зарегистрирована предпринимателем. И Извините, а вам лет? 2 года уже, да. 14 лет. И делаю вот такие украшения наши русские. Национальный. Извините, а подвоха нет? Там у Ули-то папа ходит, там, значит, здесь, Нет. брат режет, там, нет? Нет. Сами делают. Это мы сами делаем. Да, отлично. Из воска. То есть не одна продукция. Меня зовут Сахара Варя, я ученица 10 класса. В 2017 году я стала индивидуальным предпринимателем и занимаюсь сублимационными услугами. Печатаю на футболках, на кружках, на подушках. Сейчас я решила ассортимент услуг, делаю 3D-печать на шаран, кутия. 3D-печать или... На 3D принтере, да. А 3D-принтер, где вы пользуетесь или приобрели? Школа. В школе? Ну вот, площадка у нас. Школа для нас делала разные станки на грант. Школа у нас бизнес-инкубатор. Пришкольный бизнес-инкубатор, да. И там вот они резиденты вот этого пришкольного бизнес-инкубатора. Пришкольный бизнес-инкубатор у нас есть целевая программа муниципальная, Мегакаскеля называется. Ну, то есть будущее Мегина Кангаласского улуса, если перевести на якутский, Мегакаскеля будет. И вот это предназначено для развития вот школьного образования в нашем районе. Вот на этой площадке, вот на площадке пришкольного бизнес-инкубатора, вот они, резидент работает. А это только у вас в районе есть? Или... Нет, в других районах тоже есть, свои программы есть, свои пришкольные бизнес-инкубаторы есть. Ну, первые начали. Но, То есть, вот, дети, Да. да, во, Резидентов больше. Так, подождите, а школе-то сколько? Откуда вы столько набрали? 800 детей. У нас 800. Ну, в одной школе. Каждый четвертый получается. Или вы еще набираете? А мы Со стороны, правильно? Не взрослых, а конечно. специальная программа у нас есть по ремонту, по бизнес-проектированию и так далее.
Они с первого класса, ну, немножко попривыкли в школе, со второго класса у нас уже начинается вот эти программы по бизнесу. И по внеурочной деятельности, и по ВУЗ, и в программах дополнительных обучения. Именно по развитию экономики, по бизнесу, по предпринимательству, они все разные. Ну да. И заинтересуем своих школьников, они у нас вырастут еще ого-го какими, да? Конечно, конечно. Наша идея это и есть реальность школы. Мы так думаем, что школа всегда должна быть приоритетной. И вот тоже там будет именно инновационное развитие. Это Можно говорить много, какой будет страна там у нас, будет она на высоких технологиях или на углеводородах, на сельскохозяйстве, вот какие вырастут дети, вот такой будет страна. Да. Вот и все просто. Вот тут. Ну, мы для себя, как успешно, как мы работаем успешно с каждого ребенка в нашей школе, они должны быть успешными, да, активными. Сами что-то делать. Вам удалось меня ввести в шок. Спасибо.